0 -1, 0 -1, к 10 Экипаж 0902 отправляется на маршрут 0902 Область Соломинский район Область Куб Форсаж Институт на НАУ Общежитие Института НАУ Алло, здравствуйте это экипаж на девять. Ноль шесть семьсот Вводим пароль, э, свой пароль для, для системы цунами. Да, будем принимать и на планшет все э, заявы. 55-й Форд девятьсот прибыл на свой квадрат патрулировать. 55-й, пор 902-й, прибыл на свой квадрат патрулировать. В основном езжу за рулем я. Я просто такой человек сама по жизни. Я ну, больше люблю контролировать ситуацию, быть за рулем. Когда кто-то сидит за рулем, я просто начинаю нервничать, переживать и могу под руку что-то лишнее сказать. Уже в той ситуации, когда я ну, устаю когда просто не будет сил мне уже говорить какие-то лишние <laughs> замечания, тогда уже садится Женя. Зеленый надпись на патруль. Зеленый, да. Это означает, что мы патрулируем просто. У меня все нормально уже. А вы порушите? Я не порушу. я просто машина поехала впереди, я помогал ехать. Забрать за, за, за из Да. А зараз просто руки витираю, треба їхати. І вберете, так? Все, добре. Ну там уже така. Да. Пробка. пробка. Я давай. я зрозумів. І за те, що я встав і поміг, щоб від'їхала машина. Все, дякую. Все. Прийняв ДТП проспект Космонавт. 55 Ford 92, прибыл на ДТП. Из поворота. Выезжал из-за поворота. Ну, вроде смотрел, никого не было. Чурканул по левой стороне. Ну, будем... да, застрахована полная каска. Там как я сказал, права моего. Сейчас будем рисовать схему ДТП, чтобы как бы, это уменьшить в маленьком объеме на листе, чтобы в дальнейшем суду было легче понять, как что произошло, какая ситуация. Вот. Будем привязывать столбу нумерованный, и от этого столба будем делать все замеры рулеткой и указывать их в схеме. Когда вы зафиксируете, потом какая процедура, что мы потом делаем? Зафиксируем схему, сделаем, э, составим протокол, у каждого человека мы возьмем пояснение э, и копию протокола даем человеку, который на, нашу, на наше усмотрение виновный, но это еще не есть стопроцентная вероятность, что именно он виновный, потому что будет это решать на самом деле суд. Вот. И уже в суде будет решаться, кто прав, кто виноват. Они нормально справляются. Я довольно давно общаюсь с сотрудниками ГАИ. И я думаю, что у молодежи гораздо лучше получится, чем у старых кадров. Их легче научить чем перевоспитывать и ломать что-то через колено. У них все получится. Но лично я, видя машины с мигалками, скажу вам честно, стал меньше нарушать. И у меня даже желание такое там где-то, где возможно нарушить, как бы пропадает, вот, честно говоря. Вот, лично Поэтому, я думаю, люди будут видеть и машина будет упреждать нарушения, а не карать. Александр Халшин. Ні, тікай. Це місце подій буде прив'язуватись до цього стовпа, який має свій номер і далі для кращого визначення обставин цієї ситуації буде. Сейчас транспортные средства съедут с проезжей части, чтобы пропустить организовывающую пробку. Перерисуем схему, сделаем, возьмем подписи, и водители могут быть свободны. Какие-то люди звонили заявнику Олегу еще. Пристали з Приватбанка, щоб он повідомив номер своєї картки. Він не повідомив, просто прийняти заяву, виїхав на заяву. Дані автомобілі. 55-й 902 102 на на Лепса 15 Ми приїхали на визов по адресу. Заявник нам не відкрив двері. І ми зараз подивимось його номер телефону. Зателефонуємо. Якщо відповість, будемо діяти далі. Алло, Олег Анатолійович, доброго дня. Це інспектор патрульної служби безпокоїть Пономар. Ви визивали поліцію? Ми тільки що дзвонили у вас до, до домофону, ви не відповіли. Добре, ми чекаємо. Угу. Заяник сказав, що він на роботі, через 5 хвилин зараз підійде. Доброго, доброго дня. Перебуває. Мы будем рассчитываться по безналу, мы вам скинем деньги на карту. Потом я им отправляю груз. Вот, вот, у меня есть бумажка. Отправляю груз, они перезванивают, говорят, давайте номер карты, я им отсылаю смс карту. Потом как бы представитель банка, он говорит, говорит, что я там с приватбанка, и у меня такая проблема, я не могу вам там они представляются юрлицом, мы вам отправляем деньги с юрлица, придумают какую-то легенду, и вам нужно пройти персонификацию. Ну, хорошо, если это надо, я и называйте свои данные. Ну, номер карты у них есть, они говорят, еще надо э, дату, э, ну, по которой карта заканчивается, и там сзади еще там трехзначность. Ну, я же понимаю, что для этого делать нельзя. Я говорю, что этого не сделаю, потому что это, ну, это достаточно для того, чтобы... Том, что можно сделать с картой, mm. то он бросает трубку и все. Потом через некоторое время они телефоны выключают, они уходят, ну. mm, груз они не забирают. Что мы, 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 уже мы решили забронировать да, жилье да. на море, посмотрели объявление на OLX, нашли подходящий вариант и скинули предоплату за сутки. На следующий день не объявление, номер телефона отключен, в общем-то ничего. Есть смысл подавать заявление? Меня ну, ладно, найду, все ну потребно, потребно подавать заяву, так.